День добрый, друзья! Сегодня у нас на обзоре очередная лестница. Лестница поворотная, П-образная, но несколько отличий есть от предыдущих. Мы имеем лестницу с двумя поворотными модулями. Первый поворотный модуль, можно сказать, классический. Это образованы первые две ступени заходные, далее три фигурные ступени забежные, поворот на 90 градусов и прямой марш. А вот второй модуль, тоже поворотный модуль на 90 градусов, также три ступени, но он выполнен в воздухе, скажем так. Да, присутствуют две опоры вдоль стен, все остальное полностью в зависшем состоянии. Причем вся нагрузка, она удерживается только лишь конструкцией, не крепежом даже к перекрытию. Ну, собственно, пройдемся сейчас по ней, послушаем, как она скрипит безбожно. Это же деревянный дом. В деревянных домах лестницы всегда скрипят. Тут, кстати, вот у нас дверочка. Вот тут не установлен пока еще магнит с ручкой. Так, все. Кстати, петли у нас применяются вот такого плана. Это наша российская разработка. Петли X Adonis. Классные петли, не ломаются вообще никогда. Так, ну давайте пройдемте. Сейчас вот вперед послушаем, как она скрипит. Подпрыгиваем немножко. Так, давайте. Прям вот. Так, да. Ну, собственно, еще раз продемонстрирую. Вот даже модуль поворота, который у нас зависший. Никакого нет скрипа и не будет никогда. Здесь также имеем верхнее ограждение, точнее их два. Одно короткое, одно длинное. Съемные ограждения, как всегда. Все очень крепко. Такой вот вид сверху. Лестница соответствует СНИПу, высота ступенек 180 мм, допустимая нагрузка на каждую ступень, нормальная нагрузка 250 кг. То есть, ну, представляете себе, сколько можно поставить на эту лестницу. Можно таскать пианино, но, наверное, здесь пианино не будет. Ну, в общем-то, вот и все. Ограждение, значит, заказчик выбрал точеные балясины. В наше время это редкость, но тем не менее вот они смотрятся даже очень неплохо в рамках даже этой лестницы. Так что вот так вот. Всего доброго.